Тихановська, знаєте таку Тьотю? Тихановська – це та, яка програла вибори в Білорусі, ну, виграла, виграла вибори, але не змогла захистити результат і стала опозиційним лідером з усіма цими витікаючими. Так, от, Павло, наш директор тут бродить, так от пані Тихановська сьогодні зробила наступну заяву. Во многом благодаря белорусам прекратилось нападение на Киев. Российская армия не чувствовала себя комфортно на наших землях. Светлана Тихановская в Праге дала интервью Настоящему Времени. Так, давайте я додам тут э, одну фразу. Светлана Тихановская, которая ни хрена не сделала для Украины за два месяца, ни хрена вообще, ни одного внятного заявления, ни одного внятного обращения к белорусскому народу с требованием оставить мысли воевать на стороне России в Украине. Ни одного вообще обращения. Я мониторил эту ситуацию, я ждал хоть какого-то заявления от нее. И где-то через полтора месяца вышло что-то очень невнятное. Вот с таким количеством слов просто, за которыми, которые маскировали какой-то там тезис про то, что ну, белорусам, наверное, не надо идти воевать в Украину. Тихонечко так уж, блин. Потому что сейчас услышат опять Лукашенко мне. И тут проходит два месяца, даже больше. Мы вот так вот Россию, Тихановская выходит. И такая, это благодаря белорусам, ну, и, понятное дело, мне, я аж, вы же знаете, кто лидер Беларуси. Значит, э, все вот так вот получилось. Стыд и позор. Стыд и позор белорусской оппозиции. От первого до последнего человека. Кроме тех, кто воюет сейчас в Украине, на стороне Украины, против россиян. Им честь и слава. Белорусская оппозиция зарекомендовала себя в этой ситуации хуже в разы, чем российская. А российская не зарекомендовала себя никак. Поэтому любое заявление заявление Тихановской от имени Беларуси в сторону Украины и в поддержку Украины, политическая спекуляция, попытка впрыгнуть в последний вагон не просто уходящего, а уже ушедшего поезда. Санду впрыгивала, чуть-чуть успела зацепиться, там ножкой стоит. Тихановская не светит ничего, до свидания. И если она надеется, что ее поддержат на следующих выборах, Героїчний президент України. Закончено все. У Тіхановська і його окружения. До побачення. Я просто не можу. Я зранку подивився на цю заяву, думаю, ах ти ж, серйозно, от серйозно. Сиділа, нічого не робила. видивлялась момент, можливості. І зараз така, а от до речі. Пока, до побачення! У нас вже в Україні є кандидат в президенти на наступні вибори в Білорусі. Чудовий вусатий хлопець. Ось такими вусами. Воює у нас. Поїде і буде командувати вашою країною. Питання вже вирішено. Тому тут цей. Можна смикатись, не смикатись, але жодного сенсу. І я пропоную західним країнам, ну, дивіться, шановні посольство Сполучених Штатів, шановні посольство е Великобританії. Коротше. Ну ви що, будете ставити на наступні вибори на цю жінку? Вона ж, ну, це ж все. Це ж програні вибори одразу. Будь ласка, у мене дуже велике прохання. Зверніть на це увагу. Багата, величезна кількість більш гідних людей. Янки. Так, Янки, чудовий хлопець. Давайте підтримуємо Янки е, на виборах е, в президенти Білорусі. Фактура, героїзм, сміливість, ненавидість росіян. Все, що потрібно українцям від президента е, сусідньої країни. Дуже круто буде.